Сейчас, дорогие друзья, приготовьтесь, петь придется всем вместе. Я только не вижу, чтобы у кого-то было нарой. Выучим их в процессе. Алтес, в каком месте петь придется? Я бы сказал. Промочить свисток. И все, что ли, я один? Почему же? Тебя поддержат, я думаю. Мы вместе! Мы вместе! Мы вместе! Сила. Сейчас точно. Ваш голос. Промочил свисток. Пойте, мои. А допоем? Что будем петь? Петь будем про бархатный сезон. Питер в сентябре. Про бархатный сезон. Вот ты какой человек. Где-то на далеком юге две потрепанные суки языками зацепились, сладкий венчиком купились. И пошел базар кипучий, кто хвостом виляет кружкой. Ой, папа, ой, мама, Азия, Китай! Эй, сука, не лай!
фотосессию с рок-звездами. Бакхическая песня. А можно уже, да? Песни. Мы еще петь. Малдораскали, бодрая бакхическая песня. Гони ее, тугу печаль. Когда я был молодой, написал эту песню, она предназначалась для группы «Нана». Я очень хотел быть но никак не мог дозвониться до Барри Алипасова. Поэтому теперь всю жизнь приходится петь ее самому. А друзья наши нанайцы так и остались без очередного шедевра. Вот пришла весна, красна. Всем приклеила улыбки. Дай я поцелую тебя. Подплыви поближе, моя рыбка. На крючок.
у нас? Наличие твоем прощал, удивительный, словно среди болот. Я не вижу ни хмеры и не чувствую края конца. В потертых узеньких джинсах истомилась совесть моя. Если по кружечке пива я уже принял решение. Мы не пойдем в Дом культуры, мы пойдем в Дворец просвещения. В темном подвале стоять дохлых кошек. Мы будем люкать друг друга, радуя мозговошек. Тра-та-та-та-та-та. А можно песню про червячка? А сейчас он споет грустную песню, автобиографичную. Местный авторитет нашего района Коси бесполезная песня! Тогда браво. Здесь все сидят фанаты. Давай, все нормально, братан. Попрошу плеснуть! А нет нихуя. Давай, давай. Почему ты? Мои руки. Веселее выпали. Мои рученьки, ручонки, подохой заточены. Мои ноженьки, ножонки, это уже две цены. Что пошло, пропито,
вспоминай. Что не можно пробиться. Это даже не сироп. Серые полосочки на моей тельняшечке, сисечки отвисшие, худенькие ляшечки, все, что можно пропитать. Ну, что не можно, это даже не зерно. Все, что можно пропитать, что не можно пропитать. Это как бы Не зеро. Нет. повезло. Все, что можно пропитать. Можно-то ёпта. Пропито. Костя, Что не можно пропитать. Такая фигня. Это даже не зеро. Это даже не зерно. Просто Просто жизнь. Добре. А Серега будет петь? Да, стимул не пришел. Электросилу хочу. Стимул не Электросила. Электросила. пришел. Серега, электросила. давайте Малду расскажем. Нет, электросила. Патическую песню. Электросила, Серега. Серега. Электросила, давайте замутим. А после Люди простые. Кома. А после Электросилу замутим, а? Мужики, бля, вот пора. Электросилу пора. А после Давлика, что ли, пустили? Да, пусть поет про стимул. Стимул не пришел. Пустила, я не слышала. Во. Электросилу хочу, чтобы Серега смат. А? Электросилу. Старик.
Как там про Бакаса ты говорил? А потом будет селфи? Завтра будет почетная награда. Выше, когда мы станем... Сережа, спой. Серега, электросилу. Электросила. Вы понимаете, так много талантов. Ладно, очень много. Это хорошо. Деточка, это типичный Питер. Очень часто приходится слышать, будто бы кто-то гонится по крышам. Кто-то в метро нарвался на мину, следующая станция электросила. Очень часто приходится плакать. Не хочется кушать, не хочется какать. Давно я не видел мимо следующей станции. Слал письмо. Где оно, у кого в руках? От этих людей ничего не зависит. Следующая станция AC/DC. Двигаться дальше, запутались мысли. В этой кличкавке потрепались киски. Одной дороги не знает сосед. Следующая станция просвет. Малдер искали. Малдер поют. искали. Перерывчик еще небольшой. Малдер потом, искали. Народ просит о своих героях. Малдер искали. Маэстро.
Thank